летим в Хельсинки. Полчаса. И потом полетим в Париж. I watch you as you left, but I can never seem to let you go. Cause once upon a time you were my everything. It's clear to see that time hasn't changed a thing. It's very deep inside me, but I feel there's something you should know. Mm-hmm. I will never forget you. You will always be by my side. Кто только что приехал в Париж? And I will never want much more. And in my heart I will always be sure. I will never forget you. And you will always be by my side. Till the day I die. You will always be by my side. А вот и мы выглядываем из окошка. Я самый счастливый ребенок на свете, которому завтра будет 20 лет. А мы сейчас поедем еще в деревню Лесная, где мы будем гулять по разным магазинчикам, посмотрим вообще, что там есть интересное. Ну, потом обязательно должны покушать. Да, покушать это тоже важно. Вот, а потом мы с тобой завтра едем в Балкет. Потом мы будем праздновать мой день рождения. А вот уже на следующий день, в воскресенье, мы с тобой идем в Диснейленд. И потом второй день мы тоже идем в Диснейленд. В общем, должно быть очень-очень-очень-очень-очень-очень круто. Да? Конечно. Да. Здесь такая красота. Но это вообще, это просто... Я не знаю, что это, сказка? Сказка так выглядит, да? Да. Только что покушали с мамой на пиано, нагулялись, устали от первого дня. Вот. И сейчас идем еще немного гулять, потом пойдем в отель, в спа пойдем и спать. Да?